Так что тебя беспокоит, милая? Мне кажется, я схожу с ума. Я по-прежнему слышу эти звуки, а затем вижу эту тень. Вы тоже ее видели? Оно приходит все чаще. Я узнала, что меня преследует какая-то темная опасная тень. Как вы думаете, это правда? Я думаю, что боль — это мощная штука. И что, если ее становится слишком много, она начинает притягивать эту тварь. Улыбка. Новый кошмар.